Украинское искусство, на мой взгляд, оно более эмоционально, что ли. То есть, здесь как-то больше такой вот какое то такого сердца. То есть это эмоционально как бы, говорит это исключительно живописное достоинство. И в том числе как бы иногда включая просто элементы как бы декора или Этнические, скажем так. Это как-то связывается с какой-то основой, корнями. Ну и вот определенная тяга к пейзажу все-таки. Я заметил, что пейзаж здесь как-то вот он какой-то неумирающий какой какой континент. Такой вот, где очень многие себя нашли и как-то по-своему его интерпретируют. И, ну, мой взгляд, это весьма удачно. Пейзаж тут, мне кажется, очень емкий. В живописи всегда как-то очень так увлекался, что ли. Она всегда меня манила. Научился я на книжной графике. И там меня приучили к какой-то такой особенной культуре, как бы печати. Это что связано с такими техниками, как афорт или гравюра. Ну, я уже не откажусь, что пришлось читать много книг. Раскрыть книгу как объект, то есть его, так сказать, как бы раз, как развивается, то есть как бы листая страницы. И, то есть эта вот многомерность, она, в общем-то, свойственна книге. Естественно, потом это все, когда я стал заниматься живописью, сразу же после диплома стал писать картины. Просто, наверное, графика уже не вмещала вот какие-то национальности, которые все-таки больше свойственны такой стихийной живописи. И вот тут-то началась как бы вот их встреча, вот это загадочное все для меня наложение, потому что, грубо говоря, живопись и графика, условно, они имеют разную разное взаимодействие с пространством, плоскостью. Как бы, плоскость. Живопись, она имеет какую-то все-таки особенную глубину, то есть особенную перспективу. А графика создает как бы свой такой плоскостной мир тоже, но она отличается кардинально. Вот эти вот наложения, они создают тот многомерный объект, который для меня является идеальной картиной. Концептуальное искусство, понятно, это как бы зона как бы рассудка, то есть это как бы в большей части назовем там концепт или идея. То есть это то, что как бы выделяет. Это некий, так сказать, как бы смысл, который дан в какой-то парадоксальной или экстремальной форме. То есть он, на мой взгляд, лишен какой-то длительности. Если пейзаж можно рассматривать, как бы возвращаясь к нему, то в концептуальном искусстве, скажем, понимание смысла как бы, то ли на инсталляции или проекта, вот, как бы, он, собственно, по-разному как бы, можно реагировать. То есть иногда это есть вещи острые, яркие, которые тебя реально могут зацепить, но потом как бы вот, желание возвращаться к нему уже, собственно, не возникает, поскольку он уже как бы разгадан, и я думаю, что как бы в данном случае является актуальным именно встреча как бы с этим смыслом, то есть цепляет тебя или нет. Вот. Но в этом смысле нет притяженности, это взаимодействие. Современное искусство, но оно имеет разные как бы смыслы и функции. Есть, это как бы картина, как бы Которую никто не отменял, которая висит там в гостиной или где-нибудь в кабинете. Это может быть то современное искусство, которое как бы, является определенной степенью, степенью отражения, то есть как бы, то, что происходит с нами со всеми. Я сомневаюсь, что живописью можно как бы, достаточно остро и высказаться по этому поводу, что касается в современном мире. Но в любом случае живопись она аккумулирует, может быть, какие-то процессы, которые в конечном итоге и будут рисовать наше время. В основном это пейзаж. Больше пейзаж, но и больше как бы какие-то внутренние токи, которые для них может быть служить основой все что угодно. Иногда какие-то вот импульсы возникают совершенно непонятным образом.